Праздники закончились и пришла пора выносить елку. Прощай, лесная красавица. Идем. Кот, тут. Скажите, пожалуйста, когда вот вы свою елочку выбросили в этом году и куда вообще вы ее? А у меня искусственная елочка. Мы ставим обычно 31 числа, то есть это чувствуется, что наближаются праздники и выкидываем после сторонного года. У меня еще стоит елочка. Когда да? вы собираетесь выбросить? Вы там, Пока говоришь? не надоело и не осыпается там, да? и мне нравится. Живая. Живая. Пахнет да, еще. Попахивает. Ну, до нового до старого года не дождалась. Нет. Елочка стояла в дома э, вит 29 числа по помню, 19 по-моему. Ну какую елочку ставил? Живую Живую, да Она у вас еще стоит или вы уже ее выкинули? Не, уже А когда? Ну, где-то дня два назад То поставили 28 а забрали уже после 19-го Куда выбрасываете? Еще стоит, даже живая елка еще стоит до сих пор А когда выбросить собираетесь? Ну, где-то в конце месяца А почему так долго? Почему так долго? Лень да не жалко Конечно, жалко Жалко Жалко, Ну, а куди його дівати? Ну, ми приходили тут, набирали ветки, то навішували, тому що дуже подобається цей запах такий. Потім не викидали. Залишили пакет і прийнімо ванни. До 23 февраля достатньо. Да! А наші до 8 марта достають. Я сама її завтра вийду.